Ты думаешь, адские твари существуют только в фильмах ужасов? Хер там плавал. Познакомься с тасманским дьяволом, это ёбаный комком злости, вопля и зубов, который выглядит как крыса на стероидах и орёт так, будто его только что кинули на деньги. Живет он в Австралии, на острове Тасмания, и ест все, что не успело съебаться или уже не сопротивляется. Мясо, кости, шерсть, да хоть твои кроссовки. Ему похуй. У него челюсти такие, что он может разгрызть кость, как сухарь.